нам присоединился гость. Это врач-оториноларинголог Георгий Халков. Георгий, здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня мы с Вовой обсуждаем храп, и Вова поднимал руку, хотел задать первый вопрос. На самом деле мне интересны причины храпа, почему, откуда это все берется. Ну, надо начать с того, что храп – это такое патологическое состояние, которое возникает в ночное время, обусловлено оно вибрацией стенок глотки или биением мягкого неба о стенки глотки. Причин много разнообразных. То есть во сне человек что засыпает, расслабляется, мышечный тонус глотки уменьшается. Очень часто на мышечный тонус могут действовать лекарственные препараты, например, антидепрессанты, принимаемые человеком, да, пациентом. Алкоголь значительно увеличивает. Считается, что на 30% частота храпа увеличивается у пациентов, может увеличиться у пациентов, которые приняли до этого 250 грамм алкоголя. Вот. Кроме этого, я как отоларинголог, как хирург, встречаю этих пациентов у себя в практике. То есть это пациенты с обструкцией или с нарушением проходимости верхних дыхательных путей. Раньше что было? Ну, можно сказать, да, порочная такая практика отоларингологов в 60-е, 70-е годы, когда всем безо всякой классификации тотально удаляли миндалины аденоиды, несмотря на то, что там человек болеет, не болеет. Старшее поколение это помнит. Затем маятник качнулся в другую сторону. Мы перестали удалять, да, тотально всем, там, не при рождении, конечно, в детском возрасте миндалины аденоиды. И в 90-е, в 2000-е годы появилось огромное количество детей, которые, там, ну вот подождите годик еще, вот может быть дыхание улучшится. Мы физиологически знаем, что там после 7 лет, там, к 9 годам начинается редукция, то есть уменьшение аденоидной ткани, и вроде бы как во взрослом состоянии ее не должно быть. В указанные многие годы огромное количество было пациентов, и сейчас они тоже наблюдаются со значительной гипертрофией, с храпом, с осложненным храпом, просто вот потому, что устоялась такая вот практика в наше время сейчас, что лучше не удалять, да, лучше подождать. Получается, у нас сейчас с тобой храпящее поколение. Ну да, можно так сказать. Как наше поколение только не называют. Слушайте, ну смотрите, в природе ведь в организме все придумано гармонично. Почему нужно что-то удалять, чтобы не храпеть? Ну, Не совсем, видимо, гармонично. все гармонично, конечно, устроено. Допустим, вот если детей, да, взять, глоточная миндалина – это самый первый орган, который при первом вдохе ребенка, да, при самом первом вдохе носом, она сталкивается с воздухом. Что в воздухе? Вирусы, бактерии, да, все, что находится, все патологическое, в том числе и разнообразные химические агенты, отходы производства и так далее. И это естественный ответ организма, увеличение лимфоидной ткани в ответ на какие-то раздражители, для того, чтобы дать полноценный ответ. Ну, иногда это увеличение переходит в такую вот патологическую форму, которая препятствует носовому дыханию, и их приходится удалять. Вот так вот. Есть такое заболевание, как апноэ. Что оно означает? Значит, ну, апноэ, или, если так медицинским термином говорить, да, синдром обструктивного апноэ, иногда в литературе встречается СОАС, называется, синдром обструктивного апноэ сна. Значит, это патологическое состояние, когда происходит урежение дыхательных движений или полная остановка дыхания во время сна. Естественно, значит, ну, по классификации мы можем выделять на периферические причины возникновения синдрома обструктивного апноэ. Это, например, то, что я говорил. Обструкция верхних дыхательных путей, там, аденоидами и так далее. И есть еще центральная, но здесь я не могу сказать, потому что я не специалист-сомнолог, я не невролог. При различных там, неврологических заболеваниях встречаются патологические типы дыхания, которые тоже приводят к вот такому задержке ночной дыхания или остановке дыхания. Во многих странах диагноз синдрома обструктивного апноэ включен в список заболеваний, при которых вам не выдадут водительские права. Из-за чего это? Из-за того, что человек во время постоянного вот этого кислородного голодания во сне, да, что происходит? Он
полупробуждается, он просыпается утром не выспавшийся, агрессия, да, может быть из-за этого, естественно, снижение внимания может быть. Кроме того, в 2004 году в США был опубликован отчет, в котором синдром обструктивного апноэ сна был поставлен на первое место как причина такой вот ночной артериальной, ну, вторичной артериальной гипертонии. То есть повышение артериального давления ночью или повышение артериального давления утром, это вот пациенты с утренней гипертонией, вот в большинстве случаев у них выявляется синдром обструктивного апноэ сна. То есть на самом деле это очень серьезная проблема. У нас нет порядка организации помощи пациентам с нарушениями, вот, ну, с храпом и с синдромом обструктивного апноэ сна, поэтому нет никаких заложенных в обязательное вот, медицинское страхование средств, раз нет порядка. И эти пациенты, естественно, они там, к лору обращаются, они обращаются к пульмонологу, к неврологу, вот, обращаются в частные центры, которых очень много. Вот, и в Иркутске есть сомнологический центр тоже, в общем-то, который проводит терапию. Но это, естественно, все за свой счет. То есть, получается, лечить бесплатно, вылечить по полису храп не получится у нас в Ангарске? Ну, нет, почему? Ну, вот конкретно, если, да, диагноз храп, то мы как бы не имеем права поставить такой диагноз. То есть мы все равно ставим заболевание, да, и если у пациента есть заболевание, там, аденоиды, да, храп, часто приходят родители, говорят, я сижу рядом с ребенком, я бужу его. Бужу, переворачиваю на бок, потому что у него останавливается дыхание, я не могу, значит, это терпеть. Вот сделайте что-нибудь с ребенком, мы смотрим, да, он подлежит хирургии, удаляем, и проблема уходит. То есть это раз. Какая еще патология вот с нашей стороны может быть? Внутриносовая патология. Там, деформация носовой перегородки. Одна из очень частых причин вот такой вот храпа и нарушения, да, дыхания во сне. Хронические, допустим, полипозные синуситы, то есть наличие полипов в носу, мы тоже удаляем, помогаем пациенту. Вот. Ну и, в общем-то, даже пациенты с хроническим танзелитом, с увеличенными небными миндалинами, они тоже попадают к нам. И у меня было несколько пациентов, которые говорили, что мы удаляли миндалины по поводу хронического танзелита, конечно, не по поводу храпа. За рубежом делают, так удаляют, но как бы у нас еще мы до такого не дошли. Вот. И после удаления вторичные жалобы пациентов, мало того, что они перестали ангинами болеть, они сказали, что да, стал лучше спать. Прекратился храп, пациент высыпается, качество жизни улучшается. Получается, зачастую лечение от храпа – это какая-то операция, да, хирургическое вмешание? Нет, не всегда. Просто есть ряд причин, когда мы можем помочь человеку. Раньше очень было распространено хирургическое лечение. Это, в частности, лазерная так называемая увулопластика или увулопалатопластика. Как на простой человеческий язык птичьего перевести? Это уменьшение или подрезание, да, как наши пациенты говорят, язычка мягкого неба. С 2011 года также был доклад лор-хирургов, это было в Праге, о том, что хирургическое лечение храпа, в частности, операции на язычке, на мягком небе, в большинстве случаев неэффективны. Сейчас считается, что подавляющее большинство пациентов с храпом, с синдромом обструктивного апноэ сна, мы видим, действительно так есть, это пациенты с избыточной массой тела. Считается, что ожирение даже первой степени, легкой степени, на 50-70% повышает риск возникновения храпа и синдрома обструктивного апноэ. Поэтому, когда ко мне пациенты приходят и жалуются, что у них храпа, что-то может быть сделать, потому что кроме как лору, в общем-то, самый первый, да, специалист, который нам приходит, я говорю, вначале похудейте, сбросьте вес, займитесь спортом. У меня остался, наверное, заключительный вопрос, который я хотел бы задать. Может быть, все-таки, мы сейчас с вами поговорили о всем грустном, что может быть, о всем не очень хорошем из храпа. Может быть, есть какие-то плюсы в храпе? Почему не стоит его лечить? Плюсы. Отпугивать кого-нибудь только если. Дело в том, что неосложненная форма храпа, она же пациенту самому-то не мешает. Она мешает домашним только. Кто приводит часто пациентов к нам и
к сомнологам. Да? Ну, сомнологи – это специалисты, которые занимаются вот как раз проблемой сна и определяют храп и синдром обструктивного апноэ. Приводит жена. Поэтому, То есть это чаще мужчины? Ну, странно, нет, Вова, жена жену приводит. При женщине уж все всякие, конечно, пациенты. Ну, чаще, да, бывают мужчины. Ну, вот. Приводит супруг или супруга. Поэтому тут, ну, какие положительные моменты? Только отрицательные моменты. Считается, что и потенция тоже снижается из-за храпа. Из-за вот синдрома обструктивного апноэ. На самом деле, кажется, ничего такого, но столько все-таки есть моментов опасных, да, которые вызывают храп и летальный исход, и потенция, и прочее. Вот если бы я храпела, и меня повели сказать: слушай, ты храпишь, Яна, пошли к сомнологу там, или к лору, будем лечить твой храп. Я бы под расстрелом не пошла, мне надо было заманить не знаю чем, или обмануть 10 раз, чтобы я пошла. Мне бы стыдно Согласен. Мне кажется, зачастую, вот когда люди приходят, например, с ожирением, и им говорят, ну, типа, идите похудейте сначала, они думают, ну вот, просто меня отшили, грубо говоря. Ну, не воспринимают, мне кажется, серьезно такие советы. Скажет, пришел к лору, а вроде не гастроэнтеролог, все, на диету отправили. Ну, человек всегда защищается, конечно, это естественная реакция. Никто не хочет себя толстеньким ощущать. Скажите, может быть, есть какие-то, вот помимо того, что там похудеть, все-таки, если мы не знаем изначально проблемы, есть какие-то народные методы, как справиться с этим? Ну, вот типа перевернуться на другой бок или там что-то такое? Да, ну, перевернуться на другой бок, организм сам это сделает. Как только человек начинает храпеть, как бы рефлекс срабатывает. И или супруга перевернет. Да, через несколько ночей, там, через месяц все равно сам по себе будет поворачиваться. Ну, неосложненная форма храпа можно уменьшить, как бы полностью, конечно, не прекратить. Придает возвышенное положение головному концу кровати. То есть там брусья подставлять или... Но при этом подушка должна быть, то есть она не должна быть большой, чтобы происходило сгибание головы. То есть как можно более тонкая подушка или ортопедическая подушка, которая только под шею, как бы утолщение. То есть положение тела максимально ровное, с ровной шеей, не согнутой, потому что это тоже усиливает храп. И приподнятый головной конец кровати. Больше ничего. Все, теперь все точно выяснили. Держать руку на пульсе. Ну что ж, друзья, с нами сегодня был врач-отоларинголог Георгий Хаков. Спасибо ему за этот конструктивный и очень интересный диалог. Спасибо большое. Спасибо.